Всем привет! Пришла еще одна посылочка. Заказывал я ее с сайта eBay. Обошлась она мне $5.75, а в Беларусь посылка добиралась 3 недели. Ну что, давайте откроем, посмотрим. Так, открываем, смотрим. Значит, вот такой вот тестер я себе заказывал для батареек. И будильник в виде пирамидки. Вот, ссылочки на данный товар я сброшу в комментариях к этому видео. Кому интересно, можете зайти посмотреть. Так, давайте откроем будильник. Вот такой вот будильник в виде пирамиды. Запакован в пакетик. Небольшого размера. Думал, конечно, что будет побольше. Так, у нас здесь еще инструкция, как пользоваться будильником на английском языке. Вот. Можно будет посмотреть, почитать. Так, и вот такой вот тестер для батареек. Заказывал. Тоже у нас здесь небольшая такая инструкция, какие батарейки можно вставлять для него. Вот такой вот тестер. Так, давайте проверим, как работает у нас будильничек. Ставим в него батареечки. 3 батареечки в него вставляется. Ну да, будильник рабочий, заработал. Вот, показывает температуру, время, дату, месяц, год. Что у нас еще может показывать? Ну, в принципе, и все, что он может показать. Так, а где подсветочка? Интересно, обещали 12 цветов подсветки. Наверное, неплохо будет видно. Вот подсветочка у него такая вот меняется. Обычный такой будильник. Полно распаковок на него. Так что можно зайти на YouTube и посмотреть другие сайты. Так, и тестер для батареек. У меня здесь есть севшие батарейки. Так, давайте вставим, посмотрим, что он нам покажет. Так, он нам ничего не показывает. Это обозначает, что батарейки у нас сели. Ну и, к примеру, достанем батарейки из будильника, посмотрим. Так, ну вот он нам показывает, что батарейка у нас 1,3 вольта. Вот, почти новая. Ну, вот такая вот распаковочка. На этом все. Подписываемся на канал, ставим лайки. Все, всем пока и спасибо за просмотр.